Ремонт стульев в Алмате. Закончили ремонт над 8 прекрасными стульями. На этих стульях нам было дано задание поменять ткань на сиденье и на спинке стула. Сделали все, чтобы ткань была новая. Новая ткань, новый поролон. Сзади вот такой вот вид. А если вам нужен будет ремонт стульев в Алмате, обращайтесь, с удовольствием поможем. Меня зовут Тимурлан, я занимаюсь ремонтом стульев 15 лет. Наша мастерская находится в городе Алмате, Жарокова Хаджана.